Всем привет! Сегодня покажу небольшой лайфхак, как устранить скрип надувного матраса на линолеуме. Он также очень хорошо скрипит на паркете и ламинате. Вот. Сейчас я вам продемонстрирую, как вот этот вот скрип. Вот. И ночью, конечно, спать на нем абсолютно неудобно, когда он в полной тишине начинает скрипеть. Что можно сделать? Можно приобрести такое вот покрывало Well-Soft, или есть такие плюшевые покрывала. У нас оно просто лежало дома, как говорится, в резерве. Вот так вот мы его стелим. Под матрас. И кладем сверху вот этот матрас. И уже скрип есть, но практически его не слышно. Если положить сверху такое же плюшевое покрывало или из материала Well-Soft, то скрип практически полностью исчезает. А так, всем спасибо. Кому помог своим видео, буду очень рад. Всем пока.